Приехала королка, вот, стук какой-то в подвеске непонятный. Вот что мы видим. Лопнул стабилизатор поперечной устойчивости. Вот, конечно, первый раз такое вижу на Короле. Ну, итак, ребятишки, вот что произошло со стабилизатором на Короле. Не знаю, как он так умудрился лопнуть. Ну, ясен перец, тут вынос уже как бы есть. Но все равно он толстый. Вот, стенки остались толстыми. Может быть, просто они как бы точечно прокоррозировали. Как бы это правильно сказать, да? Раковины образовались, и уже внутрь металла туда как-то трещина пошла. Пробег 200 тысяч у машины. Я, честно говоря, первый раз такое вижу на Короле. На Прадике видел. Вот, в общем, вот так вот выглядит лопнувший стабилизатор. Toyota Corolla 150 кузов. И вот так вот. Всем удачи. Ставим лайки.